Так, пока секунда времени есть, 8.37 в Виннесе. Этап горишка вот здесь будет начинаться. Нет, нет, это не первый участник. Можете, можете проезжать. Да, да. да, да, пожалуйста. Первый этап здесь. Встречаем с этой стороны велосипедистов из Могилевки будут ехать. Дальше велосипедисты. Вот Саша передает всем привет. Дальше с велосипедами бегут ногами по красному дорожке, да, Светлана, судейская коллегия, все красавцы, молодцы, вовремя. Здесь оставляют велосипеды в этих кронштейнах. Дальше, кому необходимо, ну, я думаю, большинство, тут личные уже вещи участников змаганий. Тут по номеркам все, по номерам. 40 участников, так, ну тут может больше. Тут еще эстафеты есть. В общем, смысл такой. У каждого пакета свой номер. Дальше двигаются, кому необходимо, вумен и мен. Мужская, женская, переодягальная. Конечно, мы вумен заглянем. Здесь уютненько, чистенько, красиво, супер. Дальше переоделись, велосипеды на местах и побежали побежали, побежали, побежали уже в город. Там уже по этапам дальше движение будет перекрыто. Правда, говорили, что пораньше, но пока все здесь. Вот так устроен этап спешивания, транзитная зона. Больше для ну, три, триатлонистов. И отдельно сегодня в Виннесе также будет проходить марафон. Марафон старт у арки в парке. И там же и финиш будет. А триатлон из могилевки, плавание уже стартан, велосипед и сюда уже будет выезжать. Электроника, все с чипами будут спортсмены, то есть все четко и красиво. Так что, ого. Какая собачка, ничего себе. Выше хозяйки даже. Все, недобалюк Виктора уже также есть. Это известные спортсмены, триатлонисты. Ну, Виктор бег, у них эстафета есть такой новый вид, это один человек плывет, другой человек велосипед, и это уже... Так, это уже оцепление у нас. Полиция, все хорошо, это свои люди. Так, и все готово. И орешка также уже, видите, с бейджиком. Орешек, конечно, орешек. Все четко. Сейчас уже еще у, у робота где-то скоро будет. Вот уже оцепление спрашивают, где и как. Так что все цікаво, интересно. По ходу змагань будет много роликов. Также хороших, интересных, научно-познавательных, спортивных. Так что все будет хорошо. Правильно поставить велосипед необходимо. Шолом тут же повесить. Там много таких нюансов правил. Поэтому тут надо все, чтобы было четко. Поэтому... Побожаю спортсменам, участникам, ну и судейской коллегии также. Работы без залетов и происшествий. Уже неприятная ситуация, слышно там что-то было, охлажденная вода, переохлаждение, вернее, вода холодная, переохлаждение в озере. Уже один из спортсменов, которому там за 60 лет, это тоже не так все просто. Айронмен, Iron айронмен, Iron железные люди участвуют. Ну. Все, счастливо, дорогие, пока и Олежка с вами.